Да кто тебе дал? Саш, перестань. Ну почему ты распоряжаешься моим ртом? Дрочили на шашки. Тарас Бульба. У Робокопа не было глаз. Блин, чуваки, Киберглаза. прочитал, короче, новость. Кэти Перри, короче, говорит, если я прихожу домой, а посудомоечная машина разобрана и вся посуда на местах, то мой муж может Это я готовиться... Кэти Ферри. Кэти Пропер. Так, тебе не понравилась шутка Саши? Мне очень понравилось. Ты против нативной... Не, я просто рекламы нет, я пытаюсь понять, а почему стиральная машинка разобрана? Ой, ну, посудомоечная машинка разобрана. Блин, в этом секрет отношений в Голливуде, мне кажется, Егор, нам не понять. Так вот, она говорит, мой муж может готовиться к тому, что я ему отсосу. Следующая новость в моей вселенной, которую я узнаю про Кэти Перри. Представляете? Окунулись? В меня окунулись? Мужики, окунаемся в мужчин? Давай уже, быстрее, пожалуйста. Нет мощи держаться. Своего образа окунек. Короче, следующая новость в моей реальности про Кэти Перри. Кэти Перри была в космосе. Слыхали? Ну да. Там богатые мужики теток отправили в космос подальше, блядь. Да. Блин, и я просто вот в моей вселенной это срослись эти две новости, и вот она прилетает из космоса, возвращается домой, а посудочная машина не разобрана. И она такая... Орландо Блум! Иди сюда! Я была в космосе. Я Кэти Перри, я астронавт. Причем, ты даже подожди, посуду много не вопросов. можешь Давай разобрать. сначала, да? У Робокопа не было глаз. Давай сначала. Почему, когда муж Кэти Перри приходит домой, блядь, с гаечным ключом, отверткой, разбирает посудомоечную машину, Это она должна ему Орландо Блум сосать? так ходит, правильно сейчас? Орландо Блум так ходит? Я не знаю, кто муж Кэти Перри? Орландо Блум. Это который эльф? Да, Леголас. Леголас муж Кэти Перри, чуваки. Не разбирает посудочную машину. Леголас, блин. Не разбирает, в смысле, там тарелки лежат? Да. Но они чистые? Блин, а в Приднестровье нет посудомоечных машин. Саша, Нет, объясните есть. концепт. Я вообще подумал, она разобранная лежит и не работает. Кэти Перри. Не, она как раз таки работает, и она и в космос летает. Да. И я думаю, и у нее не работает посудомоечная Чувак, летать в машина. космос — это не работа. И Ты вот. думаешь? Мне кажется, это напряг жесткий. Ну это напряг, ну это... Так, а что она сказала? Я отсосу сегодня? Мой муж может быть готов к тому, что я ему отсосу. За то, что вот он все прибрал, разобрал посуду, все по полочкам расставил, протер. Это она говорит. Это как-то Да. связано с космосом? В моей вселенной По-моему, она связано. просто... А это срослись две новости, понимаешь? А когда у меня в голове что-то срастается, ой, чуваки, держитесь. Не, просто есть про Армстронга байка, Так, про отсос. поехали. Что Армстронг, Гагарин который был, не трубач Армстронг, а который Летал. американский Гагарин. Да. Вот, что он когда высадился на Луну, он сказал, типа, привет, миссис там, блядь, Перри какая-то или что такое. Кто-кто? Блядь, опять. Миссис, он просто высадился и с Луны сказал, привет, миссис там какая-то. Марпл. Допустим, Перри в твоей Допустим, вселенной. да, Перри. Принято. И есть байка, что он однажды подслушал, как его сосед просил жену ему отсосать через окно. Она сказала, только если вот соседский мальчик мне с Луны передаст привет. Ого. Ну, я не знаю, байка такая. Его звали Егор Рудин. Блин, охуенная байка. Это как в «Елках» придумали то же самое, да, с Медведем и Дедом Морозом. Чувак, я не знаю, ты же актер, да? Да, я актер. Я знаю другого еще российского актера, который Поехали. учился, да. Почему вы все, блядь, смотрите российское кино? Я не смотрю российское кино. Ну, почему ты привел елки в пример? Я Я елки под- смотрел, первые елки. Это Ребят, класс. честно, привел елки в пример, чтобы вам было понятно. На елки-палки, парни, хватит. Тарас Бульба. Это удивительно. Ну ладно, что там с Блумом и Кэти Перри? Блин. Мы куда-то движемся или просто? Да, Там есть что-то? мы определенно куда-то движемся как вид, я считаю. Это как бы знаки на лицо. Принеси вам хоть один знак. На лицо. С остановки. Принеси. Могу спиздить какой-нибудь знак. Да, вот смотри, вы в отношениях, Кэти Перри парни? это- Да. Катя Лель. Так, всё. Ты не понял? Мы мысли, блядь, читаем, ему нравится. Конечно, Я в забыл. отношениях. Это мы типа потому что на елки переносим. Теперь нам Кэти Перри надо тоже на эстраду перенести русскую, Да. чтобы ты понял, кто это. Да.
Но Кэти Перри, она... Она с космосом связана, потому что Катю Лель похищали космонавты, вы знаете? Рептилоидные космонавты. Да, и ее видео сначала завирусилось в американском ТикТоке, и потом у нее был Ну, это с шанс, шубой. блядь... Это с шубой. Что? Ну, шубы, про шубы песня. Какая? Ну, там типа девки в шубах танцуют. Я не знаю. Ну, Катя Лель, она... Неважно, она зафорсилась, ей дали только 2 слова, и первым делом сказала, меня похитили инопланетяне. Чувак, Я а что щас бы... вам- Погоди, а что бы ты сказал, если бы вот ты жил той жизнью, которой ты сейчас живешь, внезапно на тебя сваливается слава, а тебя похищали инопланетяне? Ты вот что такой, да похуй? Да, Просто поебать. Да, это в любом случае, если они есть, и правительство Но, с другой знает, стороны- тебя заберут и Ну да, ты все равно расчленят. поехавшая, да. Реально А лучше если молчала бы. нет, то всегда надо молчать, в любом случае. Классическая же, да, тема, что инопланетяне похищают, чтобы в попку дать. Не, Нет? не. Ты что-то видел какой-то луп только что? Да, чуваки. Может, они просто путают. Кого? Ну, они попить, может, хотят дать. И, ну, они ебут, какие отверстия правильные, каким отверстием мы пьем. Не, ну все истории говорят, в попу дать. что-то. Нет, ну может быть это просто люди, которые рассказывают, что их похищали инопланетяне, им почему-то хочется верить в то, что они может, засовывают что-то в это жопу. защита психологическая, типа тебя за гаражами чепушили парни. Это у тебя и мозг придумал, ну, наверное, меня похитили инопланетяне, Или и эти. я не смог сопротивляться. Чуваки, мне кажется, поэтому не вы с Кэти Перри. Вот именно из-за того, что сейчас происходит. Да? Да. Я думаю, не из-за этого. Орландо Блум! Мне просто подсознательно завидно Орландо Блуму, знаете. Не Кэти Перри, которая была в космосе, а Орландо Блум. Да. Чувак, Какому-то лоху эльфу, блядь. когда Кэти Перри сосет, ты в космосе. И так. Ну, чувак, ты тоже, знаешь, так, не при Кэти Перри, сколько ей уже? Какая разница? А без зубов еще лучше, значит. Не настолько, мне кажется. Понял. Надо заканчивать, закруглять эту тему. Закругляем эту тему. Это значит, Ну, Кэти типа, Перри должна была вокруг Земли сделать круг. Правильно? Тебя Санек кусал на прошлом подкасте? Да. Все, понял. Катя Крыловель. А знаете, что... Будто водки захотелось выпить. Че, Санек, пупаешь себя? Журавель. Ой, я напупал полный живот. Поп за попом, поп погоняет. Так, зависть тобой движет, то есть нынче, сейчас прямо. Зависть мной движет? Ты так считаешь? Ну, ты как-то так сказал. Ну, я бы не сказал прям движет. Чувак, тебя просто в отношениях за просто так не отсасывали? За то, что ты такой прекрасный человек? Нет? Что? Это как мы... А, понял. Ну, просто. Просто. Хочешь, от Егора отсосет? Чего? Просто Ну, почему ты распоряжаешься моим ртом? Че это, блядь? на секундочку показалось. Все. Не хочу. Не, чувак, что такое? Что? Ты что, сосешь только за что-то? В отношениях? Ну да. Если я прихожу домой, а Санек разобрал посудомойку, то как бы... А ее не было до этого. И он такой весь Он ее говорит, спиздил где-то «Я на детали разобрал». разобрал. Разобрал посудомойку на запчасти. Ну почему ты распоряжаешься моим ртом? Звездный род. О, в двойном смысле. Двойной Да. стукейбл, так Звезда в звездах. Это да было? Мгм. Там их много было, звезды. Звезды. А мы про звезды сейчас говорим или кое-что мы... Так, опять ты за свое или что? Инцелов в ТикТоке привлекаем? Смотри, как он держит букву «П». Смотри, как он держит букву «П». Вырывается наружу. Это нутро, да, твое рвется? А, Санек, а ты сдерживаешь эти порывы как-то внутри? Какие? Ну, вот эти, как только что. Про звезды? Да, например. Нет, я ж чисто перед миром. Понял. Я ж как младенец. Мгм. Да, это видно. Слышно. О, так, Егорыч, расчехляй-ка. А вы в космос хотели бы?
Я бы очень, Я я бы тоже мечтаю о хотел. невесомости. Я, честно говоря, после вот этого, Какая же это... Да. после подкаста про фильм про космос, когда эту девку пересильд возили в космос, я вообще перехотел жестко. Там ссать неудобно, что? мыться Блядь, неудобно. да похуй, я бы так ссал на себя в невесомости. Да кто б тебе дал? Егор, нам не понять. Что с мужскими прическами? Опа. Почему они выглядят нормально только в парикмахерской? Только когда женские, например. Не, ну ты идешь, на себя пытаешься посмотреть в Лысый, отражении. например, это мужская прическа. Да, я всю жизнь ходил. Это не лысый. прическа. Почему? Это уже как-то образ жизни, мне кажется. Что Ну такое нет, уровень какого-то принятия нового себя. В фифе я создаю персонажа, я же выбираю. Лысый — это вариант. Это прическа. Это прическа. Я не понимаю, чего вы защищаете мужские прически? Я выбираю нос, Вы это чё, тоже вас все прическа. устраивает? Да потому что ты один в кепке, Егор, пришел, козел. Так я поэтому в кепке. Я Не поэтому сказал, в сидишь, кепке. волосы обсираешь, блин. Знаете, поэтому- чуваки, Не, я вообще Санёк, охуенно, я знаешь, что обожаю подумал мужские недавно? прически. В кепках ходят одни говнари. У меня в детстве был верх. Блять, про прически сюда. Давай, Все. прости, пожалуйста. Это вы простите Я меня. увлекся просто. Останови микрофон, убери от него руки и говори. 10 класс заходит. Куда? Неприметная тетя Ага. в кабинет и такая: о, Попался. И на меня смотрит, говорит: о, на конкурс мужских. А у меня длинные волосы были тоже. Как-то почему-то. Нам нужна женщина на конкурсе мужских Нет, прическ. короче, чем сейчас. Но короче намного. 10 у класс. меня, по-моему, еще как-то полуэма, А шмема. можешь спросить у Саши? Он в 10 классе в Да, этот да, момент? плюс-минус Спасибо. 10, 8, 9. Ага. Санек, так ты в каком классе все-таки? Блядь. Так. Заходит, говорит тебе. Да, хочешь? Я говорю, «Опа, хочу очень. Тебе Почему? надо ехать туда? Да, говорит, завтра поедем, отпрошу тебя со школы. Говорю, вау. Говорит, сегодня придешь, подкрасим чуть волосы. Я говорю, ну. Какой? В твой натуральный? Я прихожу, меня красят красный, зеленый, фиолетовый, блядь, и все такие мерзкие цвета, просто говно такое у меня на голове, локоны говна всякого, коричневые, так. Может, это был конкурс феминисток? Нет, это конкурс мужских причесок, он так и Подмышки тебя называется. красили? Подмышки тебя Конкурс, красили? сука, мужских блядских причесок. Саш, мы с тобой согласны. Это конкурс мужских причесок. Это блядский конкурс, я Но, согласен. возможно, он назывался не так. Это невозможно. Я еще зачарованный, думаю, ну что-то она сделает. А можешь, пожалуйста, еще раз перечислить цвета, которые были у тебя на голове? Блядский, скляцкий и коричневый. Вот. И мы едем, я еще еду, блядь, в другой город. Со мной едет мой друг-фотограф. Мы едем и думаем, это конкурс блядских причесок мужских будет. Мы приходим, Чувак, все смотрят. секунду. Это в Приднестровье? Да, Там есть другой город? да, Бендеры. А. Ой-ой-ой. О, господи. Ой-ой-ой. Слушай, подожди. А так она это сделала в парикмахерской. Вы у И себя, до да, момен- еще? Да, Да, смотри. И покрасила. до момента вашей поездки в другой город. Ты что говоришь? Я не поехал домой, потому что боялся батю, поехал до тети. Говорю, ну, вот на конкурс блядских мужских причесок. До завтра, типа. Да, он говорит, Ё-моё. блядь, ну ладно. Такая, блядь, я батя тоже- точно не поймет. Тоже Да, не да. хотела пускать. Ладно, А вроде тебя родственник. тетка сумасшедшая тетка домой затащила красить? Нет, в салон, в типа? козырном, Естественно, козырном такие салоне. цвета только в салоне, блин. Да, нет, он еще Получается. такой приличный. Да, там как относительно бы это других. чаши. Тебя не вот это. баллончиком Но покрасили все были в просто? шоке, они такие, смело вот так говорили. Я еще не понимал в первый день, почему они говорят смело. Прости, Я можно приезжаю... спросить, А. кто? Кто? Вот хозяин, там главный стилист, он такой прям модненький, он тетя, говорит, смело. И тетки обычные, парикмахеры, все такие, А тебя только и смело. похвалили. А он тебя в да, головку ты так сразу? целовал, когда закончил? Так? Нет, Ну, кстати, вопрос. Вот кто лучше? он Мужик-парикмахер гей или натурал? не. Я ставлю на гея. Ну, потому что гей тебя хотя бы будет с любовью мыть голову. А Нет. натурал будет тебе просто вот так. Пизду, все, иди. Блин, я вот сейчас представляю, что Егор так и моется, знаешь. Блин, шампунь. Хуй такой. И между ног так зажал, так. Трется об стену. А потом выходит, говорит, что с моей прической?
Слушай, Ну хорошо, Санек, вот возвращаясь к теме причесок. Вот ты вышел из этой парикмахерской, ты себя когда впервые увидел, тебе как вообще? Норм эта прическа была? Ну вот в парикмахерской, когда тебя стоят эти тетки, говорят, ой, как красиво, ой, как хорошо, ой, как смело. Норму так смотришь. Не, Как они только сказали, ты завтра выходишь... еще подстригут, завтра будет вообще модельная. Модельная. А, это еще такая была парикмахерская с этим, с прейскурантом? Бокс, полубокс модельная, да? Я еду Так. малюсенький в другой город. Тебе сколько лет, я забыл? 10 10 класс. примерно. Мы Хотел подловить его приезжаем. просто. Может, 8-9, не помню. Нет, 8-9, какой 10? Я был меньше, 8, вот так. Молодец. Вот, бля. Снижай возраст в суде, обязательно говори меньше. Молодец. Я приезжаю. Через 10 лет, как с Оксимироном скажешь, она меня привела, трогала за голову, перекрашивала мне волосы. Если она стала знаменитой, эта тетка? Актуальность Я расскажу последняя. все. Давай. Я все расскажу. Я приезжаю на конкурс блядских мужских причесок. И женских там тоже было, но это меня не сильно волновало в тот Блин, момент. я вот представляю, что И ты подходишь к ДК, и цветные Это люди ДК. вот так. ДК, это был ДК. Да, я знаю, Саш, не переживай. И что вот цветные люди так сгребаются с города в одно место все. Или ты один Вот и такой был? прикол, что на блядском конкурсе мужских вонючих причесок я один, блядь, вот так был. Я один. И там все, где собрались только модели, и все говорили, Встречайте, Приднестровский петушок. И я петушок. И оказывается, что меня привезли на смотрины какие-то. Меня выбрали. Все, мы еще в самом конце стрижемся. То есть я хожу на взвой, там места будут А раздавать. ты Я выбирал? Или тебя выбирал Нет, кто-то? нет, нет, там мужские в самом конце. Может, Это там просто вообще хотели мужские, это поглазеть было- на красивых мальчиков с длинными волосами. Никто Я никого не думаю, выбирал, просто показывали. Мужские прически там были второплановые. Типа, Чувак, но для подожди, меня это было вопрос очень главное важный. событие. Там никто не говорил из жюри, типа, покажите всех, выведите его на свет, на фар. Не было такого? Ладно, я сейчас заранее скажу, я в 6 классе был. Я вспомнил одну недоленцию. Молодец. Так. Все, мы садимся. Стричься. Начинается, бум, включается, состригается. Это У в меня ДК вот здесь- уже? У меня Да. длинные волосы, знаете, вот такие вот. А у меня была вот около эмовская вот такая вот прическа, горшочек. Вот. И вот здесь челка. Какое-то из очень странных дел у девочки. Я видел. Не Вот помню. такой, будто бы у нее... Что-то такое. Грибочек. Да, нет, Как у нее монахов грибочек в Средневековье. ровный. А у меня вот какая-то такая вот. Неважно. И я вот это Шлем. я петушок. Я сижу, и она начинает сбривать сильно виски, сильно. Она говорила, а мы сделаем пару тебе полосочек. Я говорю, Adidas. да. Ну, типа того. И она вот сбривает, и Чтоб вот у хотя бы меня пацаны петушок приняли. вот этот остается здесь сильный. Ирокезный. Да, да, и он такой, ну, он уродский. ирокез. И она начинает выпрямлять мне еще его. Кайф. И он вот так в сторону, и здесь она мне начинает вот кружочки вот так хуярить. Просто, блядь. Она под кислотой была? И я просто вот так сижу, такой, «Ой, это смело, это реально смело уже начинается. Смотрю вокруг, а там А вот, люди плачут. вот такая прическа была. Моя предыдущая была. Так поэтому тебе поменяли, что уже был такой человек с такой прической. Все черненькие мальчики, у всех коротенькие, просто пэк-пэк. Так, Чё-то может, там ни у все- одной полосы, может быть, одна какая-то, и то это шрам был. я Чувак, не может, там знаю. у всех мальчиков просто была воля, он сказал, ну-ка нахуй убрали свои, блядь, от меня эти парикмахерские приблуды. Я не знаю, что у Блин, них Сань, было. мне кажется, очень много вопросов к системе образования Приднестровья после Почему этого какая-то случая. тетка заходит, забирает ребенка и начинает его Сурово перекрашивать? Из школы говорит, завтра с тобой поедем. А ее вообще знали в этой школе? Кто-то? Кто-то мог за нее поручиться? Нет. Они просто отдали ребенка из класса, сказали, пускай перекрасит его. В Приднестровье все хорошие люди. Закончился конкурс, тебе дали? Не медаль? закончился. Вот, закончился. начинается момент. Бу-бу-бу, прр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 rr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 
выходит горшочек, становится такой... А, нет, это даже не так. Мы все сначала, они говорят, выйдите, встанете крест-накрест, покажетесь, потом встанете на свое место. Я выхожу, встал на свое место. Все, мы стоим, человек 8 так, галочкой. Это твое собственное название или это термин какой-то общепринятый? Ну, вот так мы стоим. Вас выстроили. Ну, там меточки, что-то. Говорят, 3 место, горшочек. Он выходит, получает так и говорят 3 или имя место, называют? И выходит его радостная Или они кураторша. погоняло давали по прическам? Прическа, может, как-то называется, или выиграла. Неважно, горшочек нахуй вышел. 2 место.
Я думаю, ну, наверное, второе мое. Она такие, нет. Я такой, неужели, блядь, неужели? Неужто? Все, первое место, говорят, нет. И говорят, но есть гран-при. Ну, там что-то сверх. Я думаю, нихуя как придумали, молодцы. Специально А у меня для уже меня. глаза на мокром месте от отсутствия первого места. И они говорят, нет, и я так... И не могу, а там надо долго еще, блядь, стоять. Я думаю, бля, я просто петушар. Блядь, ну прям... И много людей какого-то... На конкурс причесок много людей пришло. На стендапе ни разу так не было. Так это родители просто все пришли. Это тебя одного выкрали без родителей. Какая-то тетка. Это тетка, у которой не было ребенка, но она хотела поучаствовать в конкурсе детских причесок. Она пришла в школу и забрала просто ребенка, там который ей понравился. Все были разные. Кстати, у тебя потом какие отношения были? Это учительница или кто это? Да какая-то Нет, женщина просто да, зашла. Парикмахерша. В школу зашла? Да, попросила, Я говорит, пропустил этот момент. Стоп. Он просто не пояснял. Он говорит, женщина зашла, попросила. Я тоже подумал, может, какая-то там школьная. Нет, это просто... первый раз я видел. Саш, как нам повезло, что ты сидишь здесь вообще с нами. В принципе. А я не помню. Как ей повезло, что она может такое вытворять в Приднестровье. Это точно. Мне заплатили я или я еще в конце? Или я накинул? Не, ну это же... Это Я- же всегда такая хуйня получается, когда с парикмахером. Я тебя подстригу просто так, ну дай-ка я там это испытаю супер какую-то там методику. И тебе все время такую ебалу пытаются сделать, какую-то разноцветную. Мы поехали обратно, чуть подстригли вот эту вот коклюш мой. Покрасили все в Покрасили все в коричневый, но это все Обратно. виднелось вот какими-то пятнами, как у мухи, реально. Знаете, как вот муха, она вот Попка зеленая, но светится. как-то тускло, но ярко там оттуда. Да-да-да. И вот я вот пятнистый был, и вот с этой хуйней пошел там в школу, это тоже первые дни было тяжеловато. Я еще не в самых старших классах, я не могу сказать, типа, йоу, так надо. Нет, там я просто такой, ну, блядь. Бля, у меня такое тоже что-то было в 8 классе. Я как-то себе выстриг ирокез и красным его покрасил. Какой-то, знаешь, штукой, которая... Сам? Не, мамку заставил, наш парикмахер. Заставила? Нет, я. Мамку я. заставил. А, ты Я это инициировал. У меня есть воля. все понял. А Вот. в смысле, Но она- стоячий или чисто на лысине? Что на лысине? Ну, такой, Ну, знаешь, ирокез как положено, таксисте. ирокезу. А. Нет, не типа как у бойцов, как у грязных этих, блядь, на улице, которые ходили, мои друзья. Понял. Вот, и покрасил его в красный. Она говорит, я тебя не буду там перекрашивать, типа высветлять, чтобы он был там, ну, по-настоящему красить. Я этим какой-то тонировкой сделаю. Я такой, ну ладно. Я помыл голову, один раз в день в школу сходил, на второй прихожу, ирокез розовый. А эмо тогда еще не было. У меня единственный вариант был, как называться тогда в школе. Я такой, ну, тогда бреюсь на лысо. У меня в итоге в паспорте в 14 лет вот такая рожа с перебитым переносится, и на лысо нахуй забрита. У меня там такая уголовная рожа, блядь. А почему перебит перенос? Ну, потому что Для мне тогда фотки еще нос сделал? сломали. Для фотки? Нет, для... Грязные друзья твои, скажи честно. Нет. Ты не сдашь их. Молодец. Прошел проверку. Вы не мечтали в детстве милирования? Чел, нет. Реально? Я Это не в Приднестровье слушал такие- группу Корни, извини. А еще была барундуковая прическа. Это какая? С хвостом? Нет. Дима Билана. Нет. У меня была прическа Димы Билана. Это прическа дальнобойства. Нет, когда вот это было милирование модно, а в какой-то очень короткий промежуток было модно себе вот этим милированием рисовать вот здесь вот так, вот так вот 3 полосы. Ты это имеешь в виду? Нет. Нет. Я про прическу Димы Билана, когда вот сзади вот у тебя все норм, обычная прическа, а Малет, почему-то это малет называется. это прическа Просто Димы это Билана. российский уебанский малет. Сань, скажи честно, как Дима Билан прыгал, вот так ножки подгибал, когда прыгаешь вверх? На конкурсе такой показывал, может быть, тогда взял бы гран-при. Я бы с прической Димы Билана, конечно, там оторвал все. Кому? А там надо что-то вот так показывать, типа вот так вставать на этом конкурсе. Ну нет, ты вышел так. Не, это он от себя добавлял чисто. Его просили даже, Саш, перестань. пожалуйста». Нам и так места не дают. Я никакого. вышел, еще тетка плачет. Мы, блядь, вдвоем. Тетка плачет, Да. а тетка что плачет? А она мечтала уже, я привезу его. Золото, да, я Да. привезу домой золото. Там Ну хорошо, она тебя вернула родителям. Цветоградский, блядский и коричневый. Мы все завоюем. Стукалов. Мальчик, запомни этот день. Егор, прическа не для меня сделана. Она вообще не для тебя. Она для других людей. Я ее не Нет, ну вижу ты честно скажи, никогда. вот ты подстригся, тебе вот ублажают тебя, пока тебя стригут, говорят, как хорошо, и ты такой, ну да, хорошо. Оно и так и выглядит. Пусть это вот всякое навели, потом ты выходишь, ветер вот так вот немного дует, ты такой, надо проверить. Смотришь в стекло, и там просто
Лох какой-то идет. Я петушок. Допустим, ты школьник, тебе похуй на твою прическу, ты провожаешь подругу, Так и было. приводишь ее Кабеллу. в подъезд, вы поднимаетесь, и потом сосетесь. Вы оба понимаете, что ебаться вы не будете, но вы Почему? продолжаете сосаться. Потому что вы маленькие. Да. Ага, так. Ебаться негде, только в этом подъезде. Принято. Вы сосетесь, Абсолютно. начинает болеть язык, Принято. вы сосетесь, потом яичко, Принято. вы сосетесь. И зачем мы это с собой делали? Типа сейчас вы сосетесь, если я сосусь, вы сосетесь, 30 секунд, и меня не прихватывают за пиструны, я такой, ну, займусь чем-нибудь другим, пожалуй, выпью, потому что это бред Блядь, какой-то. Егор, ну прости, но я не знал, что тебе это нравится. Я бы мог это сделать. Тебе просто достаточно было попросить, и все. Блядь, заебался. Я вообще не к Слушай. этому вел. Чувак, ну что такое? Хорошо, извини. Вырезаем. Пеструны показали свои? Да он так долго молчал из-за этого. Слушай, ну вот у меня не было интернета в детстве. Я порнуху увидел вот в возрасте прически разноцветной Александра Стукалова. В 10 Дрочили на классе. шашки? Так, Что? На шашки дрочили? мужчина, То, ну какие прости, шашки, пожалуйста. извини. Шашки на раздевание на компе. Микроигра. Надо выиграть пару уровней, и она вот так вот чуть-чуть сначала маечку снимает, потом что-то еще. И да хоть 3 раза выиграть достаточно было, чтобы порезвиться. А в это был детстве. уровень сложности? Да, вот да, А вы разные с друзьями красотки, разные сидели, красотки. ты не мог обыграть? Звал батю. Чуваки, надо, блин, короче, добить. Давайте сегодня придем, добьемся. вместе. Ой, а порно-рассказы. Да О, нет, я говорю, вот это все мимо меня прошло. Как это? Поэтому когда я еще не сосался грузились подъезде видео в зачем. интернете. Приходилось, вот. Ладно, подожди, дай Рифату рассказать, почему он не сосался с одноклассниками из-за того, что он не видел порно. Я что, в чем дело? Я пытаюсь понять, какая Нет, связь. что не было никакой у тебя возможности проверить, что делать дальше. Ты знал только одна опция. Рот, привет. Все. Чувак, ты что, Пососались, ты в 14-13 не слышал те... Про секс? Да, Нет, про в секс. 14 уже, да. Так в 14 уже происходит некий васинг. А я как-то неправильно что? слово подобрал. Юрик. Нет, не Юринг. Как-то Коллинг? Петинг. Точно. Егорыч. Ну, в подъезде. 100 очков на барабане. Буква А. Смотри, как он держит букву П. Смотри, как он держит букву П. П? Я не знаю, что мы делаем. Словарь по Егору Рудину. П. Петинг. В подъезде. Это та П, которую я сдерживал вначале. Вот она вырвалась. Если в Питере, то в Парадной. Все еще П. Все верно. Ну, короче, да. Ну вот. Я был. Как Легкий много П петинг только что было. присутствовал. Класс. Аллитерация. Легкий петинг присутствовал всегда, как будто. Ну да, но для чего? Для чего, если дальше ничего не будет? Зачем ты вот в себе Нет, зарождал чел, эту боль по всему чтоб телу? ты приходил домой. Не, ну оно ж хотелось, оно ж прямо... Вау. Не, ну что, не наступал когда такой момент, что ты такой, ну уже все, уже, наверное, что мы сосемся? Вот реально, что мы сосемся здесь 3 минуты? Когда выйдет ее батя и это остановит? Потому что у тебя, вот, ты на пике, блядь. Все, это никуда не уходит. Ты, а что, ты сумасшедший сейчас, ты просто мразь. Не-не-не. Мне кажется, Егор, знаешь, вот этот 14-летний философ. Вот он целовался с девушкой, потом вот так ее отталкивал. Да чё мы сосем сейчас? Это зачем сейчас? Ну я так не делал, но я так думал. Я про это и говорю. Да, он приходил домой, включал Линкин Парк, с ирокезом розовым Фу, мерзость сидел. какая. А, прости. Так, Ладно, что включал? правильно. Offspring? Не Offspring. Что включали? Рэп? Не рэп? Не Рок? рэп. Я не могу вспомнить. По мне на чем было включать ничего. Ну, скажи что-нибудь хорошее. Напевал что-то из рекламы. Майонез. Отец. Золотая чаша золотая. Он приходил на кухню. Отец, что же я делаю со своей жизнью? Я стою сосусь с ней в подъезде. А что дальше? Так, вы замолчали. Какая-то для вас сложная тема, можете? Разговор с отцом? В 10 Дрочили на классе. шашки. Я это вот к чему. Так. Почему мы это делаем? Потому Было. что Потому изучаешь. что, ты потому, изучаешь. потому что Сегодня так, сегодня ты там потрогал, а сегодня джинсы другие. Не такие плотные, как в прошлый раз. я думаю, Саша ну, понял, это о чем тоже, я. это тоже Да, правда. и Но просто, чтобы она успокоила, у нее тоже это, ей тоже 14. Ой, ей ни тоже... в коем случае, да. Я не говорю, что ты там стоишь и такой, блядь, давай.
В смысле, что вы оба изучаете вообще, Да. что это такое? Она что? Она что- привыкает. что Да у неё вы там уже кто-то изучили, реально уже столько копошится. изучили, что... Ну, всё, Ну, тогда Егор, не переходите. все такие, ебать, как ты в 14 лет сообразительный. А что ты хотел? Да, давай, слушай, давай так, либо ебемся в подъезде сейчас, либо расходимся и не сосемся. Вот так надо было ей говорить. Ну не говорить, ну как-то зачем в это... Терпеть до 18. Что-то неправильное в этом есть, противоестественное. Кажется, связано с тем, что люди постоянно, когда общаются друг с другом, им надо что-то в рот помещать. Ого. Это еще Иначе что? неловко. Чего? А у тебя все отношения с девушками были только такие? Нет, я просто с людьми со всеми. Ну вот Рот ты в рот? какой-то странный, вот мы пьем водичку, типа пьем один водичку. говорит, другой пьет. Так, Когда люди встречаются, ты в гости приходишь, тебе что-то предлагают выпить, съесть, правильно? абсолютно верно. Так. Потому что так комфортнее общаться, когда у кого-то чем-то рот занят. А если вы подростки, у вас нет ни денег, ни на бухло, ни на что, приходится сосаться. Видимо... Ну, потому что ты в 15 скажешь, хуйню какую-нибудь сморозишь, и все, и точно не поебешь. Так сосете, рот Ты занят. без стаканчика хуй ссать хочешь? Я не понимаю. Что? Похоже на то. Подожди, Саш, не спугни, сейчас мы что-то нащупаем. И вот грязные друзья ко мне подходят. И Какая-то у нас странная в обществе вот эта вот штука. С тем, что когда мы общаемся с что друг другом, парни половое созревание 14 лет наступает. мы уже о более важных вещах говорим, о более Про экзистенциальных. дружеские отношения. Про стаканы и рты. Да, про рты, и рты, и рты, и рты, и... Есть такая традиция даже. Вот с врагом преломить хлеб. Что он А ест, есть я еще ем. физическая штучка преломить цвет. И прикинь, Прикинул? откидывай. Саша, ты сейчас на каком уровне? Я найду тебя. Потому что мне хочется туда. И почему же такая традиция? Преломить хлеб? Ага. Раньше было мало еды, и приходилось прям сосать сперму. Ну, там белок, вот это дело все. 4 человека отвернулись Да. на диване сейчас. Прям в этот момент. Я вот так увидел 3 головы в телефон опускались. Они записывают умные мысли. Лектор. Раньше ели сперму. Ну, когда не было еды, я думаю, добывают. Это эволюционный механизм. Подожди. Вот, а можно Выживание. протянуть чуть-чуть больше, если вот к воде добавить спермы? Что значит протянуть чуть больше? Ну, вот На ты белке закрылся в комнате, где только доступ воды, да. Но ты каждый день можешь... А у тебя не будет она... без- Ребят, сейчас кат, таймлапс. Саша в ванной со спермой питается несколько дней. Нельзя. Нет. Чувак, нет, тебе будет плохо, тебе будет хотеться все жрать больше и больше. А для выработки спермы нужно кушать еду? Или она сама может? Нельзя. Чувак, да сейчас бы уже, блядь, какие-нибудь китайцы бы спермой питались, если бы так можно было. Они делают из жуков какие-то брикеты, чтобы жрать. А сейчас бы они Но- из спермы делали, если так можно было, как Из ты рыбки говоришь. мы икру кушаем. Так, и что? Так это же икра, на которую еще не подрочил мужик рыба. Достойный вопрос. Биар огрелся. Может ли мужчина выжить на своей сперме? Ты этим вопросом задаешь, Саша? Ну, протянуть, он не выжить не сможет, но протянуть, типа, так бы я выжил 5 дней, а вот с этой штучкой 7 дней. И с водой. Плюс 2 дня позора, блядь. Отличный план. Да, там честно на адреналине держишься. Тарас Бульба. Короче, я слышал этот прикол, что чуваки не могут найти клитор, и будто бы я никогда раньше с этой проблемой не сталкивался. И сейчас Да такой... он сразу такой, так вот же. Так. А сейчас такое ощущение, что он будто бы как-то начинаешь терять. Может, он просто перемещается у женщин с возрастом? В 15 лет его найти делать нехуй. Мне тоже, а может, просто у нас раньше было больше уверенности. Они нас Я загазлайтили. сильно понял, про что ты прямо сильно. Они нас загазлайтили, сказали, вы не можете найти наш клитор. Может, они его специально втягивают немного? Ну, чтобы опозорить. Не знаю. Думайте. Чуваки, а бывало такое, что вы сидите с Саньком, пишете комментарии в ТикТоке? Скажите просто быстро мне. Где клитор? Не. Пишите в комментариях, где клитор, и я вам отвечу. Нет, не пишите в комментариях под видео на ютубе, где клитор. Вы чё? Пишите.
Опа, давайте-ка узнаем. Блин, Егор, ну, ты у нас кайф. еще У тебя, 3. получается, критическое мышление появилось очень рано, в 14 лет. Я с Нет, критическим он сейчас мышлением только познакомился вспоминает, гораздо позже. ностальгирует и думает, зачем это Не, всё. ну вот ты Нет, говоришь, я не что забываю. задавался Ты стоишь, тогда этим яичко вопросом. начинает Я болеть. помню, Ты я идешь и помню. такой, зачем я это все делал, блядь? Ну, хотелось так природа придумала. А Чтобы мы смотри, а маленькие как ты глупые дальше жил совокуплялись. с этой природой? Вот с этими вопросами, во что они вылились? В то, что мне дали, я потрахался В 14? в 14. Блин, кайф, Егор. Ты поэтому вот такой высокий. Я думаю, это из-за этого. Что? Базарю, чуваки. Вот тебе 187, да? Я вот в 16 потрахался, я 184 уже, видишь? Саня, у тебя сколько рост? Опа, давайте-ка узнаем. 83, 84. 83? Думаю, где-то так. С меня Ты в рост? 15, да? 15? А, так мы же с тобой ебали в 16, точно. Это не считается, такого не растут. От секса с Шестаком больше не растут, чуваки. Проверенная инфа. Это ты переступаешь через себя, типа? Боже мой, чтобы переспать с Шестаком. Какой ужас. Почему Ну, ты а- начал так делать ударение в его фамилии? А было такое в детстве, что если переступили, то не растешь? Надо переступить обратно? Еще раз. Ну, тебя переступил друг, А, и ты господи, такой, блядь, да, не да, вырасту. Да. Я вы заморачиваюсь по этому Что-то поводу? надо было говорить, да? Или обратно? Питер, вернись! Ну, это тебе, который переступал. в смысле. Что-то там он вырастешь. Сладенький, не. Не-не-не. А что вообще за ситуации такие были, когда тебя переступали люди? Валяешься на травке, например. Чел, тебе через... Вообще по головам шли же в 14 лет. Все. Все Не, через ну есть голову такая переступали. ситуация, где какая-то суета, и кто-то падает, и его переступает, наверное, там вопросов таких не возникает. Да, в давке нет. В давке не считается. Да. Если тебе дали по ебальнику, ты упал, тебя переступили, то норм. Типа не пнули, просто переступили. Тогда растешь. Давка — это маленький дава? Он зашел ко мне на руку и улетел нахуй. Ну, я бы съел даву. Чуваки, простите, такой к вам вопрос. Короче, вам не кажется, что пьяный пересказ фильмов в интернете, такого рода формат, это полнейшая хуйня полная? Уеби ему. Какое позорище.